А что бы сделал ты? Недавно я ехал на скоростном поезде из Валенсии в Мадрид. Представьте, современный состав, скорость 300 км в час, тишина и плавность движения. Мечта для путешественника. Обычно такие поездки ассоциируются с комфортом, отдыхом и возможностью насладиться дорогой. Но на этот раз все оказалось иначе. Моя соседка, женщина средних лет, оказалась обладательницей мощного и непрерывного храпа. И если обычно такие поезда едут очень тихо, то ее концерт заглушал даже стук колес и мягкий гул двигателя. С одной стороны, храп — дело житейское, каждый может уснуть в дороге. С другой стороны, когда все вокруг тихо, этот звук воспринимается особенно сильно, и отдохнуть становится просто невозможно. Я начал размышлять, как лучше поступить. Оставить все как есть, попытаться отнестись с юмором и наслаждаться необычным звуковым сопровождением, или все-таки разбудить соседку, намекнув, что ее храп мешает другим пассажирам. Поделитесь в комментариях, как бы поступили вы.